любителя русской бани. На примере своей печи хотел бы вам рассказать, что банная печь может быть вполне полноценным камином в топочном отделении вашей бани. То есть вот сейчас вы видите перед глазами мою банную печь, которая состоит из портальной части, обложенной кирпичом. В нее установлена достаточно массивная большая чугунная дверь, через которую видно, как горят дрова. Сделаны колонны, арочный свод, обыгран плиткой фасад, ну и наверху установлены всякие декоративные элементы, которые этот фасад украшают. В принципе, этот фасад может быть решен в разных стилистиках, в разных вариантах. У него может быть большая каминная полка над топочным пространством, на которое вы можете поставить каминные часы. Ну и вообще, вариант портала, который может быть у вас в бане, зависит только от вашей фантазии. Сама по себе камера сгорания достаточно объемная. Одновременно там горит большое количество дров. И эту игру огня вы можете совершенно спокойно наблюдать, сидя рядом с печкой. Ну, вот, например, в таком кресле. Вы будете получать полное ощущение камина. Что важно, вот такая вот банная печь со стеклянной дверкой, она будет, наверное, все-таки безопаснее, чем классический камин с открытой топкой, поскольку весь, любой выход дыма там или искорок на пол, он ограничен стеклянной дверкой. Ну и, соответственно, перед печкой еще все это сделано, пол сделан керамической плиткой, которая тоже не горючая. Сами по себе узлы сейчас я вам покажу крупнее, чтобы вы понимали, как это сделано. То есть представляет из себя тоже достаточно интересное архитектурное решение. Сделано все достаточно точно, подгонка сделана на высоком уровне. Вот. А то, что вы видите сейчас перед глазами, это обычная керамическая плитка, которая продается в магазинах. Вот. Ну и наверху стоят декоративные элементы, керамика, свечи, рамки для фотографий, ну все что угодно. Вот это вот подарок. Помню, кем подарен был, а когда и по какой причине, уже не помню. Наверное, на открытие бани. Ну вот такая вот симпатичная у вас может быть печь. Плиточка покрашена интересными красками, в том числе с участием, видимо, какого-то небольшого золотого пигмента, и достаточно интересно переливается. Вот, углы, стыки с самим срубом бани отделаны наличником. То есть вот, наверху немножко рассохся, но тем не менее тоже выглядит вполне неплохо. Ну, то есть, на мой взгляд, не имеет смысла, если у вас, допустим, большая баня, ставить в ней и банную печь, и при этом придумывать еще какой-то камин. Достаточно поставить печь, которая будет в себе сочетать отличный пар русской бани в вашей сауне, ну и будет достаточно неплохим объемным камином. Ну и вот каминный наборчик, который дополняет картину к нашей банной печи. Спасибо за внимание, жду ваших комментариев.